семинар-тренинг. Она представник благодейного фонду Академии Украинской Прессы. Добрый день, меня зовут Наталья Владимировна. Я представляю Академию Украинской Прессы. Я хочу пару слов сказать о тех организациях, благодаря которых была выделена возможность собраться здесь. Это прежде всего агенция международного развития и также организация УМИДИА. И также пару слов хочу сказать об организации Академии Украинского Креста. Это благотворительный фонд. Он был создан в 2002 году. И целью ее было, прежде всего, начальной целью было это повышение квалификации журналистов, то есть проводились тренер, тренинги для журналистов, а также обеспечение свободы слова. Со временем присоединились еще такие проекты, как библиотека. Вы можете увидеть на сайте нашей Академии Украинской прессы публикации, которые издаются для медиапедагогов. педагогов но в основном это публикации переводных, с немецкого языка и для педагога, которые преподают в высших школах. Но это достаточно интересные и самые продвинутые публикации, именно касающиеся журналистов. С 2010 года начался проект по медиаобразованию. Ну, прежде всего, хочу сказать, что поведение человека определяется и ценностями, которые духовными ценностями человека, которые закладываются как в семье, так и важную роль играет школа. Носительными ценностями в нашем обществе в настоящее время является средний класс, средняя, класс, средняя прослойка нашего общества, а именно интеллигенция и прежде всего, конечно, педагоги, которые являются движущей силой этой интеллигенции. Поэтому медиаобразование дает нам шанс воспитать таких детей, которые не будут слушать только музыку Попласкова, любоваться Андрею Шевченко, рекламирующим пиво, и надеюсь, что как-то со временем такие, такие, тенденции исчезнут из медиаобразования именно за счет того, что будет сформировано именно достойное отношение к медиа, которое получает Именно широкая публика, широкая общественность. Поэтому, наверное, и был введен такой предмет медиаобразования, потому что основную информацию в нашем обществе дети, как по всем оценкам, по всем, по всем статистическим данным, получают именно с медиа. Но прежде всего компьютеры, компьютерные игры, телевизор. Не совсем незначительный процент детей, где-то приблизительно 5%, -5 детей читающих, которые читают книги, меньше детей читают газеты. Наверное, это основная проблема, которая и потребовала объединения такого предмета, как медиаобразование в школе. В рамках нашего проекта создано два центра. Первый центр, вы знаете, ну, я не знаю, знаете вы не знаете, но один центр по медиаобразованию создан в Крыму, второй центр по медиаобразованию создан в Харьков. Надеюсь, что со временем вот, Дмитрий Петрович тоже присоединится и также будет создан э, центр медиаобразования в вашей области. Кроме того, разработаны программы по медиаобразованию, готовится публикация именно пассивных по медиаобразованию, и кроме того, разрабатываются тетради по медиаобразованию и также уроки по медиаобразованию. Ну, я не знаю, был ли объявлен конкурс и участвовали да. я, я надеюсь, что вы тоже участвовали в этом конкурсе и надеюсь, что ваши уроки будут тоже выбраны как образцы. Могу сказать, что цель современного искусства вообще в настоящее время, что люди, когда приходят какой -то, э, на какую-то выставку с одним пониманием, с одним сознанием, а выходят совершенно с другим. То есть вот, вот эти все... Э, ужасные картины, ужасные инсталляции, направлены на то, что именно поменять психику человека вот, за то как и короткое время, которое человек проводит на выставке, полностью поменять отношение человека к окружающему миру, mm -hmm. что-то из них. Надеюсь, что наш тренер Сергей mm -hmm. Владимирович за эти полтора дня, ну, mm -hmm. два дня можно считать, не тоже как представитель искусства изменит ваше мировоззрение по отношению именно к медиаобразованию, вы будете получите э, тот подъем, который получают все участники наших тренингов. У нас были летние школы, у нас были зимние школы. И поверьте, что каждый, который, э, каждый участник тренингов приходит с одними надеждами, а уходит совершенно с другим, с другим отношением именно к самому предмету, к самым подходам и именно вот гораздо на более высоком уровне. Поэтому я вам желаю вдохновения, я вам желаю, чтобы именно этот предмет был не просто галочкой в вашем расписании, а это было потребности вашей души, и тогда я уверена, что те ученики, которые под вашим влиянием, они тоже, от, им передастся ваше именно это вдохновение, и я надеюсь, что наши тренинги вам в этом позволят. Спасибо большое.